Здравствуйте, друзья! Сегодня я расскажу вам историю, в которой почти нет слов. Это рассказ о женщине, которую никто не замечал, но все чувствовали ее силу. История тишины, которая лечит. История любви, которую не нужно было объяснять. Приготовьтесь слушать не ушами, а сердцем. Это жена мудреца. В одной далекой степной долине, где ветер шепчет тайны, сквозь сухие травы, жил мудрец. Его звали Айбар. Он был известен тем, что редко говорил. Люди приходили к нему с вопросами, а он чаще всего отвечал молчанием. Но странным образом уходили они с ответами. Мудрость Айбара не была в словах, она была в присутствии. Однако никто не знал почти ничего о его жене. Ее звали Зеря. Она не была ни красивой, ни известной, ни громкой. Когда люди приходили в юрту мудреца, она подавала им чай, укрывала теплым пледом, если было холодно, и снова исчезала в тени. Ее почти не замечали. Только один мальчик однажды спросил, почему она всегда молчит. Айбар посмотрел на мальчика и впервые за много дней сказал, потому что в ее молчании больше жизни, чем в 1000 слов. Зеря молчала не потому, что ей нечего было сказать. Она молчала потому, что научилась слушать. Не просто людей, Вселенную. Когда ветер менял направление, она знала, что будет дождь. Когда кошка тихо ушла из юрты, она чувствовала, что кто-то в деревне умирает. Она не обладала магией, просто была настолько в настоящем, что мир сам шептал ей истину. Айбар говорил мало, но всегда смотрел на нее с таким уважением, будто перед ним стояла сама природа. Айбар и Зеря почти не разговаривали. Они сидели вместе, пили чай, слушали тишину. Но это не было холодным молчанием. Напротив, в их тишине было больше любви, чем в 1000 признаний. Когда у Айбара болели суставы, она не спрашивала, нужен ли ему отвар. Она просто ставила чашку рядом. Когда Зеря долго смотрела в пустоту, Айбар не спрашивал, о чем ты думаешь. Он садился рядом и смотрел туда же. Однажды в долину пришел странствующий ученый. Он спросил Айбара, почему ты не пишешь книг, не читаешь лекций, не учишь людей? Айбар посмотрел на Зеря, затем снова на ученого. Потому что самое мудрое, что я могу дать, это тишина. А она не передается через бумагу. Ученый усмехнулся. Твоя жена тоже молчит. Не слишком ли много тишины для одной семьи? Айбар посмотрел ему в глаза. Это не тишина. Это чистая вода. Просто ты привык к шуму города и не умеешь пить ее. Айбар умер тихо. Как и жил. Без слов, без прощаний. Он просто не проснулся. Люди собрались, чтобы попрощаться. Они ждали, что Зеря скажет речь. Расскажет о нем, поделится мудростью. Но она просто стояла в стороне, смотрела на горизонт. Никто не осмелился подойти. Через несколько дней она посадила возле юрты сосну. Не березу, не клен, сосну. Потому что она живет медленно и долго. Молча. Спустя годы в ту долину приехала девушка. Она искала жену мудреца, о которой ходили легенды. «Я хочу учиться у вас». Говорят, вы — источник женской мудрости. Зеря посмотрела на нее. Долго. Потом взяла ее за руку и повела. На кухню. Показала, как варить чай, как растапливать очаг, как заворачивать хлеб в ткань. Ни слова не сказав. Прошли месяцы. Девушка вдруг поняла, все уроки были в действиях. И главное, она начала слышать тишину. Прошли годы. Девушка, которую Зеря когда-то учила молчанием, теперь жила в другой долине, далеко от той, где стояла сосна.
Она построила себе маленький дом у подножия горы, завела сад, часто сидела у окна и молчала. Люди из деревни говорили, она странная, почти не разговаривает. Она не выходит на праздники. Она смотрит, будто видит больше, чем мы. Но со временем к ней начали приходить те, кому было больно. Один мужчина потерял мать и не мог простить себя. Она молча заварила ему травяной отвар. Он рыдал в ее кухне, а она просто села рядом. Он ушел и впервые за долгое время спал спокойно. К ней пришла женщина, которую предал муж. Девушка дала ей в руки семена. Сказала только: посади их, поливай в тишине, там будет твой ответ. Однажды девушка вернулась в долину, где когда-то стояла юрта Айбара и Зеря. Юрта исчезла. Только сосна возвышалась в степи, уже высокая, взрослая, крепкая. Под ее тенью лежали высохшие листья, и ветер пел старую песню. Девушка села у корней и заплакала. Она шепнула: «Я тоже стала молчаливой, Зеря. Но иногда мне так хочется, чтобы кто-то понял, как это — жить среди глухих сердец». И в этот момент ветка сосны наклонилась. Не было ветра. Просто прикосновение. Как будто дерево услышало. Или она услышала себя. Когда девушка ушла, у подножия сосны она оставила белый камень. На нем она вырезала одно слово — слышать, потому что только тот, кто умеет слышать, способен по-настоящему жить. Никто так и не узнал, сколько в ней было боли. Сколько раз она хотела закричать. Сколько раз сердце сжималось от одиночества. Но она выбрала путь внутренней тишины. Не как слабость, а как глубину. Говорят, когда кто-то теряет себя, нужно прийти к сосне, которую посадила Зеря. Посидеть рядом и послушать. Может быть, если ты по-настоящему готов, ты услышишь ее историю. Историю без слов. Мораль. Иногда самые глубокие истины не требуют слов. Любовь не кричит, она присутствует. А настоящая мудрость живет в простых поступках и молчаливом принятии. Те, кто умеет слушать тишину, слышат больше, чем те, кто много говорит. В мире, где столько шума, мы часто забываем о тишине, но именно в ней рождаются настоящие ответы. Если эта история откликнулась вам, поддержите ее. Поставьте лайк, поделитесь с теми, кто ищет покоя и смысла. И, конечно, подписывайтесь на канал «Мудрость степи». Здесь каждое слово, как ветер над степью, тихое, но способное изменить многое внутри. До встречи в следующей истории.